Сказать. Мы провели работу с мэрами городов, в том числе для того, чтобы они выделили часть денег, которых не хватает их теплокомон энерго, на погашение задолженности по газу. Чтобы мы с учетом разницы в тарифах вышли все-таки в октябре месяце на стопроцентное погашение этой задолженности. А зачеты разницы в тарифах в принципе предусмотрены в большей части либо в бюджете страны, либо должны к изменению закона о бюджете должны появиться. Поэтому будем работать. Як відзначив голова Донецької облдержадміністрації, зараз головна проблема це не платежі за енергоносії, але робота з ліквідації боргів здійснюється планомірно разом з керівництвом районів. Проблеми підготовки до зими обговорювалися під час прес-конференції комунальників в облдержадміністрації. У зв'язку з погодними умовами цього року опалювальний сезон розпочався раніше, але не для всіх. Сколько бюджетных установок, та и жиловых будинки сегодня с теплом, так коли греются інші, розповіли представники жилого коммунального господарства. В целом по котельным у нас запущено на сегодняшний день 98,9% котельных, не запущено 23, в том числе 99,2% котельных это котельные коммунальные местных органов и ведомственные котельные там процент запуска составляет 93%. В количественном отношении это не запущено получается из 23-16 котельных коммунальных и 7 котельных ведомственных. В основном это Минэнергоуголь не запустил еще котельные. По жилью на сегодняшний день у нас запущено 94,9% жилых домов, не запущено 1075 еще жилых домов. В том числе 811 домов это коммунальные местных органов и ОСББ ЖСК 202 дома. Значит, по объектам соцсферы практически запущены все объекты, кроме 8 объектов в городе Светлодарске. Это 5 детских садиков, 2 школы, 1 больница и по одному детскому садику в Старобешевском и Краснолиманском районе, где есть проблемы с запуском котельных у Донецк Теплокоммунэнерго при чималу заборгованість за спожити тепло, опалення не відключатимуть. Наразі обласною владою вирішується проблема щодо погашення боргів. У нас нету на сегодня оснований говорить о том, что те обязательства, которые стояли перед Донецкой областью 15 октября, мы не выполним. Уже сегодня из тех э, как бы 21 миллиона, которые мы запланировали заплатить живыми деньгами с расчетного счета, не считая льготы и субсидии. У нас проплата составила 12 миллионов, то есть до 15 числа мы эти недостающие как бы, на сегодня средства проплатим. И я думаю, ну, все равно в любом случае Донецкую область будут заслушивать, потому что как бы сегодня вопрос стоит о кадровых решениях. Опять не говорю, правильно это или неправильно, потому что все наши директора, которые сегодня работают, это квалифицированные и давно работающие люди, но это не значит, что у них там замыли на глаза и они не видят очевидного. Это действительно специалисты. Если мы сегодня на ходу, что называется, на переправе будем менять коней, то не думаю, что это приведет к лучшему результату. Поэтому э, обязательства у нас есть, обязательства мы выполняем. Если у нас было на 1 сентября э, в целом 44%, почти 45% расчетов, сегодня это уже почти 50%, то есть э, динамика есть. Ну, будем надеяться то, что, конечно, я не думаю, что в целом у нас получится 70%, но где-то э, планка 55-60% мы должны вытянуть. Даже при условиях, что вот не сможем расплатиться или еще какая-то причина, никто не отключит газ на Донецкую область, как и на другие области, ниже, чем технологический минимум. Технологический минимум это то количество газа, которое не дает возможности, так скажем, погасить котельные. То есть тепло в домах у людей будет. И как бы об этом... Наше правительство, в общем-то, позаботилось. Берется минимально необходимое количество газа, которое необходимо для функционирования всех котельных, ну в данном случае Донецкой области, на том режиме, чтобы, так вот, выражаясь обычным языком, чтобы не погасли котлы. Вот, он это расчетная величина поэтому есть методика соответствующая она подготовлена Минрегионом, как рассчитывать это то есть нельзя здесь назвать сколько это кубов или там сколько метров кубических это все же зависит и от температуры наружного воздуха на тот момент когда будет подаваться этот технологический минимум просто методика есть насколько я знаю она сейчас прошла согласование в минюсте мы ожидаем, мы ее видели в проектном виде Ми її ще не получили в утвержденому віді, але сказали, що до 15 октября ми її получимо. Поки що на Донеччині не всі живуть у теплі. Чимало мешканців скаржаться на крижані батареї за словами комунальників. Холоднеча в оселях може бути викликана технічними причинами. Две есть причины. Первая, это запускается котельная, допустим, все нормально запустили, прошел день и, например, случился какой-то там порыв на теплотрассе, к примеру, я говорю. Котельную отключили на два часа, пока делали этот порыв, батареи остыли, потом его включили опять. К сожалению, есть такие факты. И вторая причина, это состояние внутридомовых сетей. Тоже, как бы, вот первая неделя показала, вот то всегда, о чем мы говорим, что большая очень изношенность, недовложение средств жилищно-коммунальное хозяйство к чему приводит запущена котельная под давлением подали воду порыв в подвале жилого дома все котельная работает а вода с данного конкретного дома теплоноситель слит и проводятся сварочные работы в течение одного там иногда двух дней в зависимости от наличия запасных материалов вот тогда, естественно, поступают жалобы, люди говорят, как это так, вот Донецк там запустился, а у нас еще нет воды. Ну, я думаю, что это еще продлится ситуация неделю-две, это мы называем, так сказать, технологическая доводка. Усі скарги жителів приймають працівники диспетчерских пунктов. У регионе их працює чимала кількість. Я была в таких диспетчерских, видела, там сидят люди, там есть журналы, где фиксируется по городам, районам и фиксируется информация, адрес, спрашивают номер телефона человека, который звонит, дальше эта информация завязывается и от теплосети, от котельни до жека проверяется результативность работы на объекте и э, перезванивается в структуру Жековскую и потребителю, который жаловался на отсутствие этой подачи. Я вам хочу сказать, да, на сегодня не все идеально. Запустили, рвется, ломается. Мы все прекрасно с вами понимаем, почему, какой амортизационный износ. И э, если просмотреть эту динамику, эти журналы, как было, допустим, в числах там, 10 дней назад, то жалобы количество жалоб 10 дней назад и, ну так, я последний раз я это видела в пятницу, значительно уменьшены. Есть в каждом городе, в каждом без исключения, свой круглосуточный диспетчерский пункт. И даже в ЖО в ЖЭКах нету, а вот в ЖО есть тоже круглосуточные аварийные службы, то есть телефонов очень много. Но я уж не говорю о киевских горячих линиях круглосуточных, это в Минрегионе, в Кабинете Министров и в каждом, в общем-то, Министерстве. Згідно з прогнозами гідрометцентру, у найближчі два тижні слід очікувати бабиного літа. З 8 до 20 жовтня середньодобова температура коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Це призведе до того, що котельні обігріватимуть будівлі вночі, а в день температурний режим буде зведений до мінімуму. Любая котельная подает теплоноситель в соответствии с, температурным, с температурой наружного воздуха. То есть есть специальная таблица. Ну, скажем так, если, допустим, на улице температура составляет 0 градусов, ну, я точно не помню цифры, ну, формально я говорю, например, подача теплоносителя будет там 70 градусов, да. Если температура будет плюс 5, подача теплоносителя будет уже 50 градусов. Соответственно, если температура воздуха будет плюс 10 градусов, то подача теплоносителя будет, например, плюс там 30 или плюс 40 градусов. Это приведет к тому, что батареи они не станут ледяными, но они станут чуть-чуть теплыми. Их отключать уже никто не будет. Все, стартовал как бы отопительный сезон. Но мы же с вами прекрасно понимаем, что есть люди, которые, ну, скажем, более, так сказать, испытывают, ну, требуют температуру наружного воздуха, которая была бы, может быть, там 25 градусов дома или там 28 градусов, несмотря на то, что у нас с вами есть санитарные нормы и правила, которые... Гласят, что температура воздуха в квартирах должна быть 20 до 21 градуса, от 18 до 21, в зависимости о какой комнате идет речь. Поэтому отключаться отопление не будет, просто может быть стать, так сказать, в домах чуть прохладнее. Это не говорит о том, что прервался отопительный сезон. Это я просто хочу, чтобы люди поняли, что это нормально, это по закону и что ничего отключаться не будет. И на устанок тепла информация о холодную пору року тарифы на жиловую коммунальные послуги в этом сезоне не зростатимуть.